хандрака, который зладно и упает руба. Барба. Вырази меня нашего драчу, красавце. Тара. Сожжены меня этой воровки. Я мам ты лайк. Ты можешь две возможности. Будь что ты лайк рокски пляж, а будешь любить праться с пастелками. А вот ты просто гениус, а твой драк се нахази на някин тверчим папире. Так вот, воровки разудили свою нудность, а не репоручу вам поушивать воду на канцелярский папир. Розмочи се вам. Не бедайте духу барви, нащитец, а просто розплатите под своим драковым. Френдли тип, то ведь как функует как гумата, же покуй поужите вас барви, просто эту барву висайте. Ну, не чекай на засхунки барви. Уи. В минулом порту сам воровала, же время гумоват. Ну, скусы на турезе по минуту все тебе, что наплатила ты барву, яку я. Мини пришел час пастелек. Мой драк уже мать черный пузгод, тоже срезму черную, а доделам остны, очи, шупины, а дальше. Тому някий оранжевый детайлики, а мои шупинки около очи. А сите руди грязняцкий бланы. А потом все замазала черную, а еще доделала стены, аби тон так выпирал заимовый. Але еще не кончиме. Ну я чекаю оптовывание, так же возьмем черный лайнбрей, а оптовываем яко живот. Линку линку на малый детайли, а грубую линку на внешней части. В případе около головы, крыку, а так. A nyní třešnička na závěr. Vezmi si bílou fixku a dodělej tomu odlesky, takový ty malinký detaily, který tomu přidají šmrc. Podobně by mohla fungovat i bílá temperka. Na závěr ještě umělců podpis a máme hotovo. Tak co? Jak se vám líbí? Stavte se někdy na můj Twitch nebo vydejte follow nebo co já vím. Podívejte se do mýho Etsy shopu. Bye!